Дякую. Олександр, я хочу сказати, що не випадково. Я зараз запрос, розповім один секрет. Я думаю, що Олександр не, на мене не образиться. Його, він справжній моцар. Справа в тому, що в силу того, що А, крапка Мадей, Олександр Мадей, його всі називали Моцартом. Тому сьогодні він довів, що це саме так. А э, сейчас э, я э, знайшов э, сбитных вершин, и там были такие, э, такие э, строчки. Больно не видеть, страшно не видеться. Горько обидеть. Стыдно умереть, чтобы не мериться. Хочется верить, только не верится. І тут я дізнаюся, що автор цих гіршів живе в Чернівцях. І тут виявляється більш того, що особисто з е цією людиною знайомий Саша Матері. Я до нього підходжу Саша по знайомому обов'язково. Я хочу вас, вам представити е Світлану Шаханову, е яку я спочатку е читав, а після цього вже слухав. Е читать вирши и разные в наступных э, сборниках. Это «Дерзкое э, рождение», «Под кривизной застывших очертаний» и «Не подведи меня крылу». Шукайте в библиотеках, особенно в этой, вы все знаете что забывать и пользоваться Петром, это так заразно, я хочу сказать. Вот я даже взяла с собой, я не знаю, что я взяла, потому что что-то я... Я не буду говорить, хотя я больше, того, я вам открою большой секрет. Мы тогда первый раз поехали в Бишель, Саша говорит, что же делать? Я да говорю, дели с собой купить. А ДНШ это фестиваль, если соль, это поляна, это такой, это мини, как сказать, мини да, то есть там тоже такой котлованчик. В общем, все очень, очень и очень, очень, очень приятно. Вот Саша взял пупитр, сейчас езжу по разным городам, смотрю, купитер это уже, это, второ, это как сказать, второй атрибут барда. Гитара пупитр. Это все благодаря нашему Саше. Что ты сделаешь на меня?